Всем привет! Давайте разберем эту неделю. Все как всегда. Про, ну, Прошлую, по-моему, я не разбирал. Немножко не до этого было. Но я сейчас возвращаюсь. Разборы регулярные сделок, недели все это будет. Так, давайте. В целом неделя такая была, если честно. Мне не сильно понравилось, но одну позицию качественную все-таки можно было набрать. Все сейчас разберем, покажу, как я работал. Поэтому поехали. А, давайте отмотаем график на понедельник, все по стандарту. Какой был контекст у нас здесь. А, так. Давайте я открою 4 часа, либо даже дневной таймфрейм, чтобы показать. У нас был таргет вот здесь. А, у нас достаточно сильная ликвидность, мы ее сняли, отлично. То есть это может быть как потенциальная точка разворота допустим, в дневной имбаланс. Да. Окей. Открываем часовой таймфрейм. И понимаем то, что ну, вот еще промежуточный таргет был вот здесь. Вот. Поэтому в понедельник я был настроен лонгово 100%, потому что, во-первых, во-первых, Азия снимала вот эту ликвидность. Во-вторых, она мне подтвердила лонговое настроение формированием объемов и так далее. И, конечно же, мой план был лонговый к этому таргету. Первый мой таргет всегда будет, конечно же, это азиатский хай. Вот, давайте чуть промотаем график. Посмотрим. Перейдем на LTF. Вот этот лой я выделил как потенциальный для набора позиций, потому что его все равно цена может переснять. Это все равно ликвидность. Переходим на 3 минуты для того, чтобы посмотреть, как можно было набрать позицию. Смотрим, открывается Франкфурт, сразу же снимает азиатский лой. Я в позицию не захожу, потому что одного снятия мало, мне нужно какие-то подтверждения, правильно? Тем более цена достаточно агрессивно двигалась, поэтому мне нужны какие-то подтверждения. Пока что я их не вижу. Хорошо. Открывается Лондон, и вот здесь интересный момент. То есть Франкфурт по итогу снял вот эту всю ликвидность, да, это хорошо. И поэтому, учитывая, что это зона манипуляций, в принципе, цена не обязана это все переснимать. Она может это сделать, но не обязательно. Поэтому, учитывая этот момент, мне достаточно было какой-то локальной манипуляции от Лондона увидеть, да, минимальное какое-то подтверждение, после чего я уже мог рассматривать свой ход. Вот, получается, Лондон снимает. Вот эту ликвидность э, с этого фрактала маленького. И для того, чтобы набрать позицию, мне достаточно увидеть э, закрепление над локальной структурой. Мы закрепление увидели. Вход маркета. Стоп сюда. Потому что, ну, сюда ставить, извиняюсь. Э, сюда ставить нет смысла, потому что, во-первых, стоп 28 пунктов это ну до хрена. А, Во-вторых, наш таргет он и так близко. Тут, в принципе, один РР получается, если. Ну, Сейчас это чуть позже. Вход-маркетом, как обычно, все по системе. Первый тейк это вот этот азиатский хай. Но один РР к нему, поэтому я буду работать через безубыток. До да, после достижения этой цели. Вот. И мой тейк на 2%. Потому что в нашей стране еще там были таргеты. Сейчас я. Вот еще был какой-то. Ну, вот эти хаи можно отметить, да сейчас вот этот хай и вот этот ну то есть цели есть в целом вот таргеты есть два рр как раз примерно в тех значениях все равно мы будем без убытки поэтому неважно вот вход маркетом цена снимает азию мы переводим стоп без убыток и тянем до следующих целей там на, ну в принципе можно на этом таргете тут полтора RR если устраивает то почему нет это уже хорошо вот можно поставить просто себе на 2 то и просто ждать вот по итогу цена одним махом просто снимает все три таргета и позиция закрыта это единственный день когда реально можно было набрать что-то вменяемое опять же по моей системе как там по-другому, не знаю. Вот, это понедельник. Все удаляем, открываем снова ХТФ для того, чтобы построить свой план. Сейчас я просто опять удалил эти. Вот, цена. Вот эти цели снимает. По итогу. Ну, наш план выполнен, поэтому сразу мотаем на вторник. Ждем Азию. Вот. Смотрите. Какой у меня план был во вторник? Во вторник я просто пропускал этот день, потому что мне информации было недостаточно. Во-первых, если мы хотим лонговать, у меня просто нет таргета для лонгов, потому что этот хай снимал ликвидность, да. Поэтому сейчас он мне ну, точно никак меня не устраивает для продолжения лонгов каких-то, да. Во-вторых. Азия снимала ликвидность по обе стороны. Это тоже минус. А, если шортить, то никакого еще ну, вменяемого а, потока приказов нет. А, мы сняли ликвидность, да, это потенциальная, то есть точка зарождения каких-то шортов, но мне нужно подтверждение. Подтверждение это будет формирование ФВГ, как подтверждение объема, да, то, что все-таки объем продаж вошел в рынок. Ну, его здесь нету, нету ни одного ФВГ на часе хотя бы. Поэтому шортить я не имею права, лонговать я не имею права, потому что нет таргета. Я этот день просто пропускал. По итогу Лондон просто пролился. Даже, даже если бы вы хотели набирать какие-то шорты, здесь бы возможности вам не дали, потому что цена просто с места пошла в шорт. Вот и все. Поэтому этот день автоматически пропускается. Мотаем до Азии следующего дня. Вот в этот день мне уже было достаточно информации, мой план был чисто шортовый, во-первых, вот этот таргет первый, ну второй точнее, а также вот этот PDL по факту, да, а поток приказов, приказов сформировался, да, вот здесь у нас точка А, у нас есть снятие ликвидности, формирование имбов и так далее, накопление небольшое, выход. Азия тоже подтверждает идею. Ну, меня полностью все устраивало. Единственное, что... Ну, сейчас уже открою и я покажу, как я здесь работал. То есть план был шортовый, отлично. Все, что мне нужно, это дождаться вменяемую манипуляцию в Лондон. Ждем открытия Лондона. Первый момент, который мне не понравился, это то, что Франкфурт сразу снял азиатский лой. Но, ну, в принципе, в этом случае я это сильного внимания не беру, потому что этот лой, он по факту, то есть на ХТФ, да, его нету. То есть на ХТФ у нас четко вот есть азиатский тренд. Да. когда у нас азиатский лой – это какая-то фрактальная точка, то да, я обращаю на это внимание. В данном случае это не страшно, но сама суть то, что Лондон, то есть мне манипуляция есть, мне, чтобы набрать позицию, нужно дождаться подтверждения. Здесь ближайший слон находится очень низко, по факту почти возле таргета. Я мог бы работать, допустим, если есть переснятие, есть какая-то новая вменяемая модель. Да, почему нет? Но в данном случае цена просто пошла в лонг и никаких возможностей здесь набрать позиции ну, просто не было. Вот и все. Здесь тут какая-то, не... ну и то еще непонятно, есть... есть ли здесь модель. А плюс это уже там в один... ну, после конца киллзоны 11, ну по Киеву это 12 часов дня. И я в это время уже не набираю ничего, только в килл зоне. Окей, этот день получается просто... просто без позиций. Ничего не произошло, таргет не был снят. А мотаем до следующего дня. Четверг, я думаю, все хорошо помнят, потому что, мне кажется, шортили миллион людей. Сейчас тоже разберем. Ну, контекст был максимально чистый. Опять, да, те же таргеты у нас остаются. Здесь плюс был еще дневной ФВГ. Поток приказов, все это понятно. На четырех часах давайте откроем. Сейчас я не понимаю, почему удаляется эта штучка. То есть здесь снятие ликвидности, есть подтверждение в виде ФВГ, цена находится в этом ФВГ, плюс есть вот эти рейды, да, первый, и по факту переснятие, вот еще одно, этих фракталов. И да, шорт был максимально очевидный, это правда. Единственное то, что на LTF его набрать ну, было почти невозможно, ну, сейчас посмотрим, но все равно я на LTF не набирал, по моей системе входа не было. Вот, Азия снимает вот этот хай. Плюс у нас вот эта вся компрессия, вот эта вся ликвидность здесь остается. Плюс смущало, что в этот день новости, да, они могут. То есть реализация доставки уже может быть в новости, поэтому это тоже смущало. Ну давайте посмотрим, как бы я работал на LTF. Открывается сессия. Мы здесь, модель в целом, Франкфурт, я скипаю. Ждем Лондон. И тут Лондон просто простоял, да, на месте какое-то время. Поэтому, ну, на ЛТФ я не вижу здесь вменяемых каких-то. Ну, единственное, вот это отметить как манипуляцию. Возможно. Но единственное, что мне не нравилось, то что по факту это еще Франкфурт снимал сам себя. Лондон открылся только вот здесь. По факту уже в моменте манипуляции поэтому на, на 15 минутах в целом вариант был а, зайти в позицию например после формирования вот этого имбаланса да как подтверждение а, плюс там цена закрепилась хотя бы минимально и позицию набирать можно было вот но этот шорт он в целом а, такой достаточно был, ну и плюс уже да в новости в само движение, вот на часе, кстати, можно было бы классно набрать позицию, но опять-таки, если ваш проб позволяет торговать новости. А здесь после манипуляции было а, вот формирование часового имба и от него цена чисто красиво доставилась к целям наш. Вот и все. Давайте быстро посмотрим пятницу, последний день. Uh, пятница у меня был лонговый контекст. Снятие здесь, зарождение движения. Uh, ближайшие мои таргеты это вот эти две точки. Uh, плюс Азия подтвердила мне идею вот сформировала ФВГ, сняла ликвидность этого фрактала. И мой первый таргет вот все-таки азиатский хай. Uh, я на ЛТФ хотел набирать позицию. Мы снимаем сразу первую цель, поэтому набор позиций. Не происходил. То есть, если вы торгуете Франкфурт, вот здесь я бы набрался вот так: Через манипуляцию, вход. Но по итогу был бы безубыток, сразу скажу. А после снятия первого таргета стоп безубыток. Вот. Открылся Лондон. И это был бы БУ просто, который спас бы вас от стопа. Вот. Но я ждал манипуляцию в Лондон. Я ее не получил. Плюс снятая Азия. Неделя окончена. По итогу, если подытожить, можно было одну внятную позицию набрать. Это только в понедельник, вот этот лонг. А все остальное, к сожалению, мимо. Как-то так. Такой быстренький разборчик вам. Надеюсь, было полезно. Всем удачи и хороших сделок.